Ну а сейчас на Кубу. Там свыше 100 тысяч жителей столицы Гаваны остались без воды. Дефицит возник из-за устаревшей инфраструктуры. Проблема затрагивает 10% населения города, сообщают государственные СМИ. Правительство пытается найти решение этого вопроса, но ситуацию усугубляет продолжительный экономический кризис в стране. Воды нет уже долгое время. Мы очень устали от этой проблемы. От нехватки воды страдает и город Тихуана в Мексике. Здесь не подключены к центральному водоснабжению целые районы. Основная причина проблемы – устаревшая инфраструктура. Ситуацию ухудшает продолжительная засуха. Город зависит от реки Колорадо, уровень воды в которой стремительно падает. Гидрологи заявляют о необходимости срочного поиска альтернативных источников воды для Тихуаны.